Думаете, Колумбия – это кофе, карибские пляжи и сериалы про картели? А что если я скажу вам, что именно здесь стоит город, который старше Мачу-Пикчу на 6 веков, и о котором большинство людей даже не слышало? Что в местных джунглях найдены золотые фигурки с крыльями и хвостовым оперением, которые аэродинамически работают как самолеты, хотя созданы за 1000 лет до изобретения авиации. Что монолиты весом в 30 тонн с высеченными лицами стоят посреди горного плато, а кто их поставил, никто до сих пор не знает точно. Сегодня 8 мест и артефактов Колумбии, которые не вписываются в привычную картину истории. Самое необъяснимое на первом месте. Когда речь заходит о великих цивилизациях доколумбовой Америки, воображение рисует ацтеков, инков, майя. Колумбия при этом остается в тени, как будто до прихода европейцев здесь и происходить было нечему. Это не просто ошибка. Это один из крупнейших пробелов в популярном представлении о доисторическом мире. На территории современной Колумбии существовало не менее 10 самостоятельных культур, часть из которых достигла уровня, до сих пор вызывающего у исследователей подлинное изумление. Они строили города в непроходимых горах, плавили и гравировали золото с ювелирной точностью, создавали монументальную скульптуру из вулканического камня и, судя по всему, исчезли так же внезапно, как и появились. Испанцы, пришедшие сюда в XVI веке, застали лишь руины и фрагменты той цивилизации, и большую часть того, что уцелело, уничтожили сами. Испанские конкистадоры высадились на побережье нынешней Колумбии в начале XVI века с одной целью – найти золото. Они его нашли в невероятных количествах. Местные племена плавили металл столетиями, создавая украшения, маски, ритуальные предметы такой сложности, что испанские ювелиры смотрели на них с открытым ртом, а потом переплавляли в слитки и грузили на корабли. То, что не успели переплавить, закопали сами индейцы в землю, утопили в священных озерах или спрятали в пещерах. Часть этих кладов не найдена до сих пор. Но некоторые предметы все же уцелели, и именно они сегодня заставляют задавать самые неудобные вопросы. Обратный отсчет начинается. 8-ю строчку нашего рейтинга занимает место, которое колумбийцы называют Каньо Кристалес, и которое без всякого преувеличения можно назвать самой красивой рекой на Земле. Расположена она в департаменте Мета, в предгорьях Серрании де ла Макарена, горного массива, который настолько изолирован от остального мира, что добраться туда можно только по воздуху или пешком через несколько дней пути по джунглям. Картина такая. Представьте реку шириной около 20 метров, которая течет по дну ущелья, и вода в ней одновременно красная, желтая, зеленая, синяя и черная. Не в разных местах, а одновременно в одном потоке рябью цветов, как будто кто-то пролил масляные краски прямо в горный ручей. С июля по ноябрь дно реки буквально расцветает. Водоросль Макарения клавигера окрашивает камни в ярко-красный и пурпурный цвет. Сквозь кристально-прозрачную воду просвечивают желтые и зеленые пятна других растений. А там, где вода достаточно глубока, она кажется темно-синей или почти черной. Длина реки составляет около 100 километров, однако цветной участок лишь несколько километров в самом сердце заповедника. Серрания де ла Макарена была объявлена национальным парком еще в 1959 году, однако из-за присутствия в регионе вооруженных группировок на протяжении десятилетий туристический доступ к реке был фактически закрыт. Лишь после 2000-х годов, когда ситуация с безопасностью улучшилась, сюда начали приезжать первые путешественники, и фотографии, которые они привозили, мгновенно облетели весь мир. Что делает Каньо Кристалес по-настоящему поразительным с научной точки зрения, это не сам цвет, а условия, при которых он возникает. Для появления радужного эффекта необходимо идеальное сочетание температуры воды, интенсивности солнечного света, скорости течения и уровня минеральных веществ в воде. Если хотя бы один из этих параметров меняется, цвета гаснут. Именно поэтому феномен наблюдается только в строго определенный сезон. В остальное время река выглядит как обычная горная речка. Природа поставила таймер на чудо, и когда он срабатывает, выглядит это так, будто кто-то раскрасил реку вручную. А теперь кое-что совсем другого рода. 7-ю строчку нашего рейтинга занимает находка, которая в свое время буквально взорвала научное сообщество и которую обычные люди до сих пор почти не знают.
В 1969 году немецкий авиационный инженер Карл Феликс Вольф изучал коллекцию доколумбовых золотых артефактов из фондов Музея золота в Боготе, крупнейшего в мире хранилища предметов из драгоценного металла до испанской эпохи. Среди сотен фигурок его внимание привлекли несколько небольших золотых предметов, датированных приблизительно 500-800 годом нашей эры. Официально они числились как стилизованные изображения рыб или насекомых, но Вольф смотрел на них глазами инженера и видел нечто принципиально иное. Форма фигурок имела дельтовидное крыло, вертикальный хвостовой стабилизатор, расположенный сверху, как у современных реактивных самолетов, и четко выраженный фюзеляж. Хвостовое оперение было расположено под углом, нетипичным ни для одной рыбы или птицы, зато идеально совпадающим с аэродинамической схемой летательного аппарата. Вольф сделал увеличенные модели этих фигурок и испытал их в аэродинамической трубе. Результаты оказались неожиданными даже для него самого. Модели демонстрировали устойчивый полет при обдуве воздушным потоком. Подъемная сила возникала именно там, где она и должна была быть у самолета. В 1997 году немецкие энтузиасты пошли дальше и построили радиоуправляемые модели с реактивными двигателями, точные копии золотых фигурок. Они летели. Официальная наука отвечает на это в духе «сходство с самолетом случайное», «золотые фигурки», «изображение стилизованных рыб или птиц», а их аэродинамические свойства объясняются тем, что природные обтекаемые формы вообще хорошо работают в воздухе. Ни один серьезный академический журнал не опубликовал рецензируемую работу, подтверждающую версию о том, что создатели этих фигурок знали принципы полета. Но вопрос, который невозможно закрыть одним словом «совпадение», звучит так. Почему хвостовой стабилизатор расположен именно сверху, как у реактивного самолета, а не как у любой рыбы или птицы? Ответа, который устроил бы абсолютно всех, по-прежнему нет. Шестую строчку занимает место, о котором большинство людей не знает ничего, хотя его масштаб сопоставим с крупнейшими археологическими объектами Центральной Америки. Это Сьюдад-Пердидо, потерянный город, скрытый в горах Сьерра-Невада-де-Санта-Марта на северо-западе Колумбии. Вообразите, густые тропические джунгли, гора крутизной под 60 градусов, влажность близкая к 100%, и где-то в этом аду каменные террасы, выровненные с точностью уровня, круглые мощенные площадки диаметром до 20 метров и разветвленная сеть дорожек, уходящих вглубь горы. Сьюдад-Пердидо была построена народом Тайрона приблизительно в 8-9 веке нашей эры, примерно на 650 лет раньше, чем инки возвели Мачу-Пикчу в Перу. В расцвете, по оценкам археологов, здесь проживало от 2 до 8 тысяч человек. Город имел развитую систему управления водными ресурсами, жилые кварталы, ритуальные пространства и торговые пути, тянувшиеся через горы к побережью Карибского моря. Испанцы, опустошившие побережье в XVI веке, о существовании города в горах не знали или знали недостаточно, чтобы добраться. Тайрона отступили в джунгли, и потерянный город действительно потерялся на несколько столетий. Заново его обнаружили в 1972 году, и не ученые, а черные копатели, мародеры, которые прочесывали горы в поисках ценностей. Они нашли керамику и золото, начали продавать их на черном рынке, и когда необычные предметы осели у коллекционеров, колумбийские власти занялись расследованием их происхождения. Официальные раскопки начались в 1976 году. Из-за продолжавшейся в регионе вооруженной борьбы, сначала с контрабандистами, потом с партизанами, доступ к объекту для туристов был открыт лишь в конце 90-х годов. Сегодня добраться до Сьюдад-Пердидо можно только пешком. Поход в одну сторону занимает от 3 до 5 дней по горным тропам. 8900 ступеней, вырубленных в скале, ведут к верхнему уровню города. Все это время, и в период расцвета, и сейчас, город остается сакральным местом для 4 коренных народов, потомков Тайрона, которые живут в горах Сьерра-Невада по сей день. Они называют его Тейюна – место первых людей. Часть территории города закрыта для туристов навсегда, по настоянию самих общин. Что именно скрыто в закрытых секторах, официально не уточняется. Дальше больше. 5 лидеров открывает объект, который даже среди специалистов по доколумбовым культурам вызывает споры, не утихающие десятилетиями.
Равнина Льянос-Ориентальес на востоке Колумбии. Плоская, заболоченная, почти безлесная, не выглядит как место великих открытий. Но именно здесь, под слоем дерна и тропического грунта, скрывается одна из крупнейших и наименее изученных инженерных систем доисторической Америки. Речь о так называемых приподнятых полях. Сети искусственных насыпных гряд, разделенных канавами, которая покрывает площадь свыше 100 тысяч гектаров. Для понимания масштаба, эта территория примерно равная половине Москвы и Подмосковья вместе взятых. Картина такая. Представьте равнину, которая во время сезонных дождей превращается в сплошное болото на несколько месяцев подряд. Теперь представьте, что какой-то народ без металлических инструментов, без тягловых животных, без колеса перелопатил миллионы кубометров грунта, насыпав сотни тысяч параллельных гряд точно такой высоты, чтобы посевы оставались над водой в период разливов. Именно это и сделали жители Льянос примерно между 500 годом до нашей эры и 1100 годом нашей эры. Система работала как дренаж и ирригация одновременно. Канавы между грядами наполнялись водой, выращивали рыбу и водных улиток, давали воду для полива в засуху, и при этом сами гряды оставались сухими для кукурузы, маниоки и фасоли. Британский географ Уильям Демарест в 70-х годах 20 века был первым, кто нанес эти системы на карту с воздуха. Он увидел рисунок, который с Земли вовсе не читается. Правильные, почти геометрически точные ряды насыпей, тянущиеся на километры. Кто именно создал эту систему, до конца неизвестно. Народы, населявшие равнину к моменту прихода испанцев, вели относительно простой образ жизни и явно не являлись строителями этих сооружений. Либо они деградировали, либо пришли позже. Либо правда где-то посередине, и ее еще только предстоит найти. Четвертую строчку занимает история, в которую поначалу отказывались верить сами колумбийские власти. В 2015 году группа исследователей из университета Антиохии применила технологию лидарного сканирования, лазерного зондирования поверхности с воздуха над несколькими квадратными километрами джунглей в регионе Амазонии. Лидар позволяет видеть сквозь растительность. Лазерный луч пронизывает листву и фиксирует рельеф поверхности под ней. То, что увидели на экранах операторы, заставило их перепроверить данные несколько раз. Под непроходимым лесным пологом скрывались следы масштабных геоглифов, правильных геометрических фигур, выцарапанных в грунте, квадраты, круги и прямоугольники, выровненные с такой точностью, что случайным происхождением это объяснить невозможно. Некоторые из фигур достигали 250 метров в поперечнике. Всего в зоне сканирования было обнаружено более 400 отдельных объектов, и это только на территории, которую успели просканировать. Геоглифы датируются приблизительно между 200 годом до нашей эры и 450 годом нашей эры. Что поражает исследователей не меньше самого факта их существования, так это состояние почвы под джунглями. Амазонские почвы, как правило, бедны питательными веществами и крайне быстро истощаются, но в зонах расположения геоглифов грунт оказался удивительно плодородным, темным, насыщенным органикой, совершенно не похожим на окружающую землю. Это так называемая темная земля Амазонии – терра прета, искусственно обогащенная почва, которую создавали намеренно, смешивая древесный уголь, кости, органические отходы. Это означает только одно – под этими джунглями несколько тысяч лет назад существовало высокоразвитое сельскохозяйственное общество, которое не просто рисовало фигуры на земле, но и систематически улучшало почву на площади сотен квадратных километров. Куда оно делось – вопрос, на который у науки пока нет убедительного ответа. Бронзу нашего рейтинга, третье место, получает объект, который уже 1,5 века остается одной из главных неразгаданных загадок Южной Америки. Представьте горное плато в департаменте Уилла на юге Колумбии, продуваемое холодным ветром на высоте от 1800 до 2000 метров над уровнем моря. Вокруг туман, бурая трава, каменистые склоны, и посреди этого пейзажа огромные каменные статуи с плоскими, почти лишенными черт лицами, высотой от 1 до 7 метров, весом до 30 тонн каждая. Их здесь больше 600. Они смотрят в разные стороны, стоят на курганах и просто в поле, и никто точно не знает, кто их создал.
Это Сан-Агустин, крупнейший в мире некрополь доколумбовой скульптуры, объект всемирного наследия ЮНЕСКО с 1995 года. Статуи датируются приблизительно 1-8 веком нашей эры, хотя некоторые исследователи настаивают на том, что часть изваяний значительно древнее. Изображены на них существа, которые не поддаются однозначной идентификации. Не люди и не животные, а нечто среднее. Лица с клыками ягуара, головы с клювами, тела с когтями. Часть статуй стоит над погребальными камерами, облицованными каменными плитами и украшенными полихромными росписями, которые до сих пор частично сохранили первоначальные цвета. Цивилизацию, создавшую все это, ученые условно называют культурой Сан-Агустин, потому что настоящего ее имени никто не знает. Она не оставила письменности. Она не упоминается ни в каких испанских хрониках XVI века как живая культура, то есть к моменту прихода конкистадоров уже исчезла. Почему и когда именно, неизвестно. По одной из версий, катастрофический вулканический выброс или серия засух вынудили население бросить плато и уйти в долины. По другой, межплеменные войны опустошили регион еще до прихода европейцев. Особого внимания заслуживает технология транспортировки монолитов. Карьеры, где добывался андезитовый базальт для статуи, находятся в нескольких километрах от места установки, а рельеф между ними – крутые горные склоны без намека на удобный путь. Как именно 30-тонные блоки перемещали по горам без колеса и без вьючных животных, ни одна из существующих версий не объясняет исчерпывающе. Расчеты, которые делали инженеры, оценивая необходимое количество людей и усилий для одной только транспортировки, дают цифры, несовместимые с размером предполагаемого населения региона. Это не значит, что там были пришельцы или потерянные технологии, но это значит, что мы чего-то не понимаем, и понять это пока не получается. Второе место, серебро нашего топа, достается легенде, которая 500 лет толкала людей на смерть в поисках того, чего, возможно, никогда не существовало в том виде, в каком ее описывали, и которая, тем не менее, оказалась правдой. Частичной правдой, что само по себе страшнее любой выдумки. Легенда об Эльдорадо, золотом человеке, родилась не в Испании. Она родилась здесь, в Колумбии, на берегах священного озера Гуатавита, расположенного в 50 километрах к северо-востоку от Боготы, на высоте 3000 метров над уровнем моря. Озеро имеет правильную круглую форму диаметром около 500 метров и лежит в кратере потухшего вулкана. Индейцы муисков, народ, живший на этом Нагорье задолго до прихода испанцев, считали озеро жилищем богини и раз в несколько лет совершали там ритуал, который породил всю эту 500-летнюю золотую лихорадку. Церемония выглядела так. Нового вождя племени полностью покрывали золотой пылью с головы до ног, пока он не превращался в живую статую из металла. Затем его на плоту вывозили на середину озера, где он бросал в воду золото, изумруды и другие ценности как подношение богине. После прыгал в воду сам и смывал с себя золото. Когда испанцы услышали об этом ритуале, в их головах достаточно быстро сформировалась идея. Если вождь делал это регулярно на протяжении поколений, дно озера должно быть покрыто слоем золота в буквальном смысле. За 500 лет попыток добраться до этого золота погибло больше людей, чем принесло жертв само озеро во всех своих ритуалах. В 1580 году испанский конкистадор Антонио де Сепульведа нанял 1000 индейских рабочих и начал осушать озеро вручную, прорубив в его берегу канал. Уровень воды упал на 20 метров, прежде чем берег обрушился и похоронил сотни рабочих. Де Сепульведа нашел немного золота и изумрудов. Ровно столько, чтобы понять, что легенда не выдумана, но недостаточно, чтобы окупить предприятие. В XVIII веке предпринимались новые попытки, в XIX тоже. В 1904 году британская компания Contractors Limited прорыла дренажный туннель, и озеро действительно обмелело до состояния грязи. Но когда грязь начала высыхать на солнце, она превратилась в цемент, прежде чем рабочие успели в нее углубиться. Компания обанкротилась.
Колумбийское правительство в 1965 году окончательно закрыло озеро для каких-либо работ и объявило его национальным памятником, что уже поднято со дна, хранится в Музее золота в Боготе. Среди находок есть предмет, ставший самым известным золотым артефактом Колумбии, так называемый плот муисков – миниатюрная золотая фигурка вождя на плоту, окруженного жрецами и гребцами высотой всего 10 сантиметров. Она была найдена в 1969 году в пещере рядом с деревней Паско и, по всей видимости, изображает именно ту самую ритуальную церемонию. Мастерство исполнения, тончайшие детали одежды, поз, украшений поражает специалистов до сих пор. Возраст фигурки от 600 до 800 лет. Дно Гуатавиты официально так никто и не исследовал. Что там лежит, неизвестно. Известно только, что туда кидали золото несколько веков подряд. И, наконец, абсолютный лидер. Первое место в нашем рейтинге занимает объект, при виде которого у каждого специалиста, впервые оказавшегося здесь, возникает один и тот же вопрос. Как? В колумбийском департаменте Боливар в Сьерра-де-Сан-Хасинто в нескольких часах езды от Картахены обнаружен комплекс мегалитических сооружений, не имеющий аналогов на территории нынешней Колумбии и практически неизвестный за ее пределами. Речь идет о Пьедрас-де-Тупак, системе обработанных каменных блоков, часть из которых весит от 15 до 25 тонн, а их поверхности несут следы механической обработки, нетипичной для ручного инструмента каменного или бронзового века. Но прежде чем говорить о том, что это такое, давайте поговорим о том, что изменило наше представление о масштабах древних поселений в Колумбии. В 2023 году команда международных исследователей под руководством Хосе Ириарте из университета Эксетера опубликовала в журнале Nature Human Behavior результаты лидарного сканирования территории около Льяно-Самоохос в приграничной зоне между Колумбией и Боливией. Они обнаружили следы крупнейшего из когда-либо найденных доколумбовых городских комплексов в низинной Южной Америке, сотни взаимосвязанных поселений, соединенных дорогами, каналами и дамбами, в центре которых стоял главный город размером сопоставимым с современным Манхэттеном. Население этого комплекса, по оценкам ученых, составляло от 500 тысяч до миллиона человек. Цивилизация Касараба, как ее назвали по имени ближайшей современной деревни, существовала здесь между 500 и 1401 годом нашей эры и буквально исчезла до прихода европейцев, оставив за собой только земляные сооружения и каналы, поглощенные джунглями. Но вернемся к Пьедрас-де-Тупак. Вот что делает этот объект особенно сложным для объяснения. Блоки из плотного гранита несут на себе следы точной машинной шлифовки. Идеально ровные плоскости, прямые углы, пазы с допуском в несколько миллиметров. Часть поверхности отполирована до зеркального блеска. Ближайший известный источник аналогичного гранита находится более чем в 100 километрах от места установки блоков, через горный рельеф, без дорог. Ни один из инструментов, типичных для культур региона того периода, каменные и костяные орудия, не способен оставить следы такого рода обработки на поверхности гранита. Это не конспирологическое утверждение, это технологический факт, который фиксируют и академические исследователи, когда говорят о загадке обработки подобных поверхностей. Местная традиция связывает блоки с легендарным народом гигантов, которые якобы населяли эти горы в незапамятные времена. Испанские хроники XVI века тоже упоминают предания о людях огромного роста, живших здесь до появления нынешних индейцев. Академическая наука эти предания не рассматривает всерьез, но предложить внятное объяснение точности обработки блоков она тоже пока не спешит. Датировка комплекса официально не завершена. Радиоуглеродный анализ органических остатков в зоне раскопок дает разброс от 800 до 1200 года нашей эры, что не совпадает с технологическим уровнем ни одной из известных культур региона за этот период. Есть еще один факт, который специалисты обычно упоминают вскользь, хотя он, пожалуй, самый тревожный из всего. Большинство подобных объектов в Колумбии было разграблено или уничтожено еще до начала систематических раскопок. Черные копатели, строительство дорог, расширение сельскохозяйственных угодий. Точный масштаб того, что было безвозвратно потеряно, не поддается даже приблизительной оценке. Возможно, именно там и были ответы на вопросы, которые сегодня кажутся неразрешимыми. Остановитесь на секунду. Посмотрите на то, что мы увидели.
Река, которая расцветает по таймеру. Золотые фигурки с аэродинамикой реактивного самолета. Город старше Мачу-Пикчу, спрятанный в горах и до сих пор частично закрытый по требованию самих индейцев. Сотни тысяч гектаров инженерных систем в болотах, созданных людьми без металлических инструментов. Городские агломерации под джунглями с населением в 1 миллион человек. Некрополь из 600 каменных колоссов, созданных исчезнувшим народом без имени. Озеро, дно которого засыпано золотом и которое запрещено исследовать. Гранитные блоки с обработкой, которую невозможно воспроизвести известными инструментами той эпохи. Все эти объекты объединяет одно. Они существуют на территории страны, о которой в контексте древних цивилизаций почти никто не говорит. Колумбия в массовом сознании – это что угодно, но не место великих загадок прошлого. Между тем, именно здесь, на стыке 2 океанов, 2 континентов и десятков климатических зон, расцвели культуры, которые мы едва начали понимать. И именно здесь большая часть доказательств их существования была уничтожена, прежде чем кто-то успел их изучить. Есть в этом что-то принципиально важное, не в смысле конспирологии, а в смысле того, сколько всего мы теряем, когда история становится уделом учебников, а не живого поиска. Каждый год лидарное сканирование открывает в джунглях Латинской Америки новые города, дороги, системы полей. Каждый год ученые признают, что предыдущая оценка масштабов доколумбовых цивилизаций была занижена. И каждый год джунгли немного отступают, и под ними обнаруживается еще что-то, для чего у нас пока нет объяснения. Поразительно, что все это происходит не в какой-то условной неизученной части планеты, а в стране с населением больше 50 миллионов человек, с университетами, музеями мирового уровня и активным научным сообществом. Колумбийские археологи работают на всех этих объектах уже десятилетиями. И тем не менее, каждая новая технология, будь то лидар, дроны или химический анализ почвы, неизменно приносит открытие, которое опрокидывает то, что считалось устоявшимся знанием. В 2023 году один только лидарный проект над заповедником Серрания де ла Макарена выявил 47 ранее неизвестных поселений Тайрона, которые никто даже не подозревал искать. 47 городов. За одну экспедицию, за несколько дней работы лазерного сканера. Это значит, что карта доколумбовой Колумбии, которую мы считали достаточно подробной, неполная. Что масштаб цивилизаций, живших здесь до нас, был больше, чем мы думали, и что вопрос «куда они делись?» становится с каждым годом острее, а не мягче, потому что чем больше мы узнаем о том, кем они были, тем менее убедительными выглядят объяснения их исчезновения. Каньо Кристалес – золотые самолеты. Сьюдад Пердида – приподнятые поля Льянос. Геоглифы под Амазонией. Озеро Гуатавита. Статуи Сан-Агустин. Гранитные блоки Тупак. 8 мест и ни одного исчерпывающего ответа. Как вы думаете, то, что мы знаем об этих цивилизациях, это начало понимания или конец того немногого, что уцелело? Напишите в комментариях, какой из 8 объектов поразил вас сильнее всего и почему именно он. Ставьте лайк, если эта история открыла для вас Колумбию с совершенно другой стороны. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующее путешествие по местам, о которых не пишут в путеводителях. Впереди еще десятки историй, которые переворачивают все, что вы думали о древнем мире.